Всем привет, ребят. Что-то у меня опять не задалось со звуком, поэтому буду озвучивать дома. Думаю, вам понравится. Приятного просмотра. Итак, утро начинается не с кофе, а точнее, погодка не радует, ветерок дует, но выбирать не приходится, так как хочется на рыбалку. Сделал стартовый закорм из 5 кормушек. Сегодня я на карьере. Будем пробовать добиваться. Кого добиваться? Будем пробовать ловить леща. Решил сделать закорм из 10 кормушек. И дальше уже смотреть по ситуации. Кстати, промер оказался простой. Кинул визуально метров на 40. Уперся во вторую бровку, отступил 2 метра, ну и получилась дистанция грубо 34 метра, даже, наверное, чуть меньше, 36 оборотов катушки по 93, сколько там получается. Ну и для 3.6.60 это, можно сказать, идеальная дистанция, даже несмотря на сильный ветер. Стартовый закорм закончен, и решаю привязать 16-й крючок, 40 сантиметров поводок 0,117 диаметра, и заряжаю кормушечку с прикормкой, а это Алвега черный лещ, ваниль, кориандр. Для начала пробую без всяких вонючек, чтобы посмотреть вообще, увидеть активность рыбы. Вот и первая поклевочка. И кто же там, кто же там? На обратной стороне вроде чувствуется дерганье, значит, кто-то там присутствует. И это лавруха. У меня в аквариуме гурами и то больше. Как она умудрилась сесть на этот крючок, непонятно. Но это уже был знак, что рыбка питается, рыбка кушает. Это очень даже хорошо. Кстати, утро началось с эксперимента, но, к сожалению, из-за технических неполадок со звуком, эксперимент пришлось отложить на завтра. Ветер все усиливался, но мы не унываем. Продолжаем ловить. Тут появилось солнышко, но у нас теневая сторона, поэтому солнца у нас пока еще не было. Ну а это вроде бы казалось, что хорошая рыбка, но нет, лавруха шла с островом. Кстати, сегодня было очень много воды. Сбросили прям очень много. Осень золотая пора, последние теплые деньки, но из-за такого сильного ветра они не казались такими теплыми. И кто же у нас следующий на крючке? И вот оно, неужели что-то похожее на рыбу? А подсачика-то нет. Подсачик сложенный, как обычно. У нас же так, суета суетная. Ладно, не разложить садок, но подсачик должен быть разложен всегда. Не раз меня эта ситуация уже наказывала, но наступаю на те же грабли. Вот так вот. Здесь уже решаю воспользоваться вонючками, так как более-менее рыбка попалась, поэтому нужно ее приманивать. Ну и, естественно, начал с марципана, так как он отпугивает мелочь и заманивает середнячок. Также перевязал 14-й, точнее перевязал 16-й крючок на 14-й, чтобы также отсечь мелочь. Ну и вот кто-то там. И снова лавруха. 14-й крючок не спас, и марципан тоже.
Так, очередной рыб. Надежды возрастали, водичка теплела, солнышко ее пригревало. И были надежды, что вот-вот середнячок проснется. Ну и, как оказалось, я был прав. Средняя рыбка активно начала питаться. Ну и в то же время активность какая-то была такая непонятная. Рыбка вроде и кушала, но поклевки были очень слабые. Радости не было предела, что в такую погоду удалось что-то сделать хорошее. Вонючки, кстати, разные пробовал. И шоколад, крупную рыбу, крупного леща. Но работал только марципан и чеснок. Из сладкого работал еще бисквит, но так как. Также в прикормку добавил ваниль, цветные сухарики бисквитные. Сухарики больше для количества, так как прикормки было немного. Выкормил почти контейнер уже к середине рыбалки. Поэтому решил разбавить сухарями. Но тут снова... А, нет, тут уже плотвичка пожаловала. Неплохая плотвичка, чуть больше ладошки. Приятно уже она упиралась. Кстати, поклевка была термоядерная просто. Отдай удилище называется. Если бы это был лещ, то точно был бы крупный. Ну и, собственно, увидев, что на марципан хорошо рыбка отзывается, тем более рыбка неплохая, перестал экспериментировать с аромой и начал лить только ее. Кстати, поймав еще пару-тройку лаврушек, решил перейти на 12-й крючок. 12-й крючок уж точно отсечет мелочь, но был шанс потерять вообще, убить клев 12-м крючком. Но риск — дело благородное. И, как показала практика, действительно рабочая тактика перехода на более крупный крючок. И вот она, чудо-поклевка нашего героя дня. А если быть точнее, то вывод героя дня. Кстати, дал он мне сначала прям такого дикого жара. Я же забыл про камеру, что ее нужно включить. Водил. Вот, кстати, показываю, рассказываю сам себе. Ну а что? Приятно поговорить самому с собой, с хорошим человеком, да? Ну и вот, и дал он мне вначале и влево уводил, и вправо, поэтому я сначала подумал, что забагрил, но нет. Оказался такой неплохой товарищ, очень даже приятный. Да, вот даже так смотришь, сразу ошибки видишь. Подсадчик должен быть сразу в воде. И плюс тянуться подсадчиком так не надо. Нужно это делать более спокойней. Но в процессе ловли это всегда, это суета. Она дает делать ошибки. Взялся мало того за край, так еще крючок насквозь пробило. Поэтому я там мучился. Отцеплял и от подсадчика крюк. Вот здесь видно, вон он вылетел. Это я уже отцепил от подсадчика. И взял прям за краешек. Еще бы чуть-чуть, я бы с ним побаловался, и он бы сошел. Ну, хороший, конечно, экземпляр. Тем более для такой погоды. Очень приятно. Ох, и радости там было, как я там по берегу прыгал.
Как будто я не знаю прям что. Ну, рыболовный азарт он такой. Приятно, да, такого в руках подержать? Ух. Несу как ребенка прям. Вот, кстати, он и взял на 2 мотыля и арома марципан. Кормушечка была 45 грамм, пробивать ветер было тяжело, но крупнее кормушку ставить не хотел. Хотя надо было. А вот и очередной дружок. Дружок-пирожок. Кстати, этот или не этот, как будто бы забагрился, но на самом деле он перехлестнулся и тоже он шел прям так не очень хорошо. Думалось, что там прям что-то хорошее. А, да, вон он боком идет. Он, видать, сопротивлялся, и как-то получилось, что он плавником цепанулся за поводок. Тоже неплохой такой, грамм 300 побольше. Самый вот, по идее, размер приятный. И подержать есть что, и в руку бьет. Ну и кто любит покушать тоже. Уже там есть что покушать. Есть что пожрать. Ну а этот деятель продолжает разговаривать сам с собой. Тем временем тучки появились. И стало намного холоднее. Рыбка поклевывала, но уже так, клев к обеду начал стихать, водичка как начала уходить, и клев, соответственно, тоже. Возможно, чуть позже, может быть, и случился бы выход, но все, ветер подул еще сильнее, и как бы на воде не очень стало находиться. Здесь я уже от жира начал баловаться. Все, голод по поклевкам утолил. Ох и криворукий, явно не может нормально рыбу поймать, забрать. Вот, собственно, вот такие вот волны, но это еще не самый порыв. Порыв был вообще ужас. Ну и вот он улов. Вот такой вот красавец, который еле поместился в подсачек. Ну и здесь я его приворожил на то, что завтра я приду и принесу ему еще вкусняшек. Ну что, ребят, пишите в комментариях, понравился или не понравился такой формат. Может, вообще стоит забить на этот микрофон и озвучивать всю съемку дома. Ну а на сегодня все, ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.